Смеркается, пахнет леском перегретым. Но я не об этом, совсем не об этом. Я знаю, как трудно рождается слово, когда оно истинно и безусловно, прозрачно, пока что ни в чем не повинно, а ты, надрываясь, грызешь пуповину и мечешься. Люди, вы слово искали, берите, пока его не затаскали. Скорее, пусть кто-нибудь станет пророком. Нависла жара над высоким порогом. Кукушка старается, чет или нечет. У самого уха стрекочет кузнечик, шуршит муравейник, ворона фальшивит. И стебель цветка под пчелою пружинит. Готовятся к полнику жители ясель. Зеленую тучью кажется ясень. Он что-то бормочет надменно и глухо. Он так величав, что становится глупо рядиться в пророка, считаться поэтом. Но я не об этом, совсем не об этом.